Однажды Карлсен нечаянно залетел в форточку. А назад никак вылететь не может. Бился и блом в стеклопакет. Аж проголодался. Глядь. А на шкафчике баночки какие-то стоят. Удивительно замечательно эдак поблескивают. Выпил и превратился в огромную зеленую муху. Сиськи, покажи мне сиськи. Потом сожрал всю помойку. Засорил канализацию. И напоследок еще в калоши насрал. Маленькие такие, малыша, наверное. Я правда тебе нравлюсь, Хуанка? Дождался хозяев. Спонсор. Яростная атака сборной. Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье. А решил ко мне лезть, ты засранец. И улетел. Мать твою. Но обещал вернуться. Тебя сам трахну. А потом затасковал и умер. Но обещание выполнил. Карлсоны, они тоже иногда возвращаются. Влюбился в фотку на холодильнике. Быстренько ее отодрал. И они отправились в романтическое путешествие. К ночной палатке в метро.